Привет, мои любимые зрители, кто зашел на канал Позитив Вселенной. Сегодня 7 августа 2019 год. Мы, представляете, первый раз, короче, идем с Фоксом на море. После погода была вообще непонятная. То дождь, то еще фиг поймешь что. И вот сейчас, короче, вырвало. Бля, чуть не упал. Сейчас, короче, это... Погодка такая классная. Сейчас можно пойти покупаться. Я, кстати, 3 дня что-то, короче, это не мог пойти на море. Я как бы спал. И такая, короче, тематика. Фоксик. Фокся. Фокся. Фокси, купаться идем. Так. Сейчас будем следовать. Вот такой у меня микро... элемент на голове, или как вы уже угадали, это ирокез. Да, печально, что Сибирь горит, бедные животные, бедные люди, которые рядом живут, но надеюсь, пойдут дожди или наши силы потушат, и все будет хорошо, и все будет отлично. Да, кстати, короче, любите природу, потому что природа — это наша мать, а Бог — это наш отец. Уже доказано, что есть Бог. И все, радость и счастье, знаю, это у нас находится в голове. Так вот, Фоксик, Фокся! Фокся, Фокся, Фокся. Не, настроение прикольно. Сейчас где-то... Сейчас 7 час, где-то в 9 часу я уже буду купаться. И потом часов 10 или сколько я буду уходить с моря, потому что будет сегодня, я чувствую, очень прекрасно, духота, и будет париловка полная. Фокс. Фокс. Фокси будет купаться, да, сейчас? Маленький Фокси будет купаться, море любит Фокс, Фокс, Фокс. Там ограждение или что-то поставили. Непонятно, что такое. Ха, прикольно. Типа, езда нету. Чего нету? Чего я снимаю, фиг узнает. О. Поставили ограждение. Въезда нету. Приезда нету, да, тут сделали якобы дорогу проезжать. Да, Фокси, перепрыгивай. Ну-ка, малыш. Блин, зачем? Дерево это тут скинули. Кинули, то есть. Если и ворота. А, наверное, первоначально дерево. Потом решили уже ворота поставить. Бедная березка. Опа! Прикольно. Не, что прикольно? Береза не прикольно. Прикольно, что тут машина не будет ездить. Просто Фокс, он там машина чуть не сбила. Гуляли с ним. Да, Фоксик? Маленький, машина чуть не сбила. И нам еще идти. Идти и идти. Так, не буду я через это калитки лазить. Иду я так вот. Пройдусь. А Фокси, тебе надо будет взять, там машинки ездят. Мой хороший. Капец, я уже, короче, спускаюсь. Тут такая духотища, капец. Ну, чуть ветерочек так поддувает. Птичка полетела. Птичка, да, полетела. Чуть ветерочек, короче, поддувает. Но я уже потный, капец. Я не стал свои штаны матерые одевать. Американтосовский, типа, с влагом, потому что там
Это маленький карман, и туда, короче, не положишь нифига камень. Блин, как я вас всех люблю, мои любимые зрители. Спасибо вам, что вы есть. Потом ирокезик покрашу. А какой цвет вы потом увидите? Краска идет с рок-бункера, с моего любимого магазина. Да, его рекламирую, ну, они мне подарили, короче, какой-то диск, когда я заказал женскую броню, я его даже вам не показал. Да, ладно, бывает такое. Свинота. Вот свинота. Чушка, хрю-хрю, ну-ка хрюкни. Ой, кобелек. Ой, какие у тебя грендерсы, или это мартинсы у тебя, а? Тебя что? Это что у тебя на лапах, а? Что такое, грендерсы или мартинсы, красавчик? О, сейчас гимн панков находки спою. У меня вообще нету, просто голова чешу. Слабся она, пхия панков находки. Мы дети, по-моему, як панкрока и водки. Сидвейшис, хуя, рит, секс пистолс и басами, але, топ хуя, рит, панно, там ногами. Анархия в небе несется. Я знаю, что она скоро проснется. Менты, пидорасы, шмонают карманы. А лето хуя, рит гражданки басами. Анархия в небе несется. Я знаю, что она скоро находки проснется. Да, погода охуенная. Короче, я иду на море. Первый раз в этом году. Факс, пошли, я тебя вижу в камеру, ты от меня не сибеся. Да, люди пришли за грибками, приехали, то есть. А мы тут идем так пешком. Залетела ласочка прямо мне в окно. Насрала мне в тапочек. Факс! Факс, бля! Факс, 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 факс! Факс! Красава! Давай, к тебе мартинсы или гриндерсы? Факс, что такое грязь? Чухан. Залетела ласточка прямо мне в окно. Насрала мне в тапочек, а мне все равно. Правая нога влюбилась в левую. Левая нога влюбилась в правую. Потрахались, размножились немножко. И теперь я сороконожка. Выебать щеткой наскаку не сможет Шварценеггер. А я могу, нужна сноровка, тренировка. Нужна сноровка, тренировка. Трогательным ножичком пытать свою плоть. Трогательным ножичком пытать свою плоть. До крови прищемить добровольные пальцы. Отважно смакуя леденцы на пол. Синодай, да-да-да-да. Гриндерсы, да. Целеустремленно набивать карман мертвыми мышатами, живыми хуями, шоколадными конфетами, и не рукоплотными, а пиздюля. Русское поле экспериментов. Это на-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 на. Фокса, свинота. Свин. Вон, чухан, ну-ка чухло. Ну-ка с другой стороны. Голубой терьер. Фокс, ты чё? А? Спускаемся вниз, а там это, водички наберу. Тут, кстати, короче, прикольная вода. Блин, как я люблю жизнь. Это клёво.
Дивишес умер у тебя на глазах. Джим Моррисон умер у тебя на глазах. А ты все остался таким же, как и был. Трогательным ножичком пытать свою плоть. Трогательным ножичком пытать свою плоть. До крови прищемить добровольные пальцы. Отважно смакуя леденцы на палочках. Целеустремленно набивать карманы мертвыми мышатами, живыми хуями, шоколадными конфетами и нерукоплотными пиздюлями. Я поцелую провода, и не ударит меня ток. Летели качели без пассажиров, без постороннего усилия. Сами по себе, сами по себе. Аккурат, что сбудется, не образуется. Прыг-скок. Блин, клёво вообще. Пакс. Фокс, ты грязный свинота. Фокс идёт на море. Фокс. Фокс, ты что такое? Чехло, а? Фокс. Фокс. Передай моим зрителям любимым привет. А? Фокс, свинота. О, где свинотик? Все, зима закончилась. Коньки пора это в карты. Чисто вкатывать или как его сказать. Заасфальтировали коньки. О, ништяк там их рассекал. Или как его сказать, прикольно. Пятый день без воды. Все идут верблюды. Помоги нам, Аллах. Добрести до воды. Ку-ку, на-ку, ку-ку-су. Ди-ми-ля, ля-ша-ля. На-на-на. Вау. Вода. Вода. Я фокс. Наберем водички. О, вода. Водичка. Сейчас мы наберем воды. Чехло. Чухан. Нам еще идти, идти. Вон чушка. Свинота. Сейчас зазумим. Так, сколько там? Отрада. Уже почти что приходим, да, Фокса? Фокса, будем купаться. Будем купаться. Будем. А как я вас всех люблю. Мои любимые зрительницы. Да. А ты хорошо там отдыхай. Всего тебе, блин, хорошего и наилучшего на яхте. Вообще прикольно. Обожаю тебя. Клёвые вы все. Ля-ля-ля. Да. Чехло. Чухан. Чухан. Бич. Бомж. Ты чё? Бомж. Прикол. А как я там проходить буду? Блин. Капец. Так. Учимся ходить. Первая часть. Раз. Ногу сюда. Два. Три. Блин. Фокс. Прошел так, чуть замочился. Тра-ля-ля, ля-ля-ля.
Ля фокс. Ну-ка, каток. Блин, а я коньки не взял. А сейчас же лето. Прикольно. Фоксиса. О, лотосы. Где они? Вон. Лотосы. Прикольно. Фокса. Фокс, пошли. Фокс. Ко мне иди. Фокс. Фокс. Пойдем. Фокса. Фокс, иди ко мне. Фокс. Ко мне иди. Куда пошел? Фокс, сука. Иди ко мне. Фокс. Фокс, сука! Ко мне иди! Пошли! Фокс, фокс! Фокс! Он не кусается! Фокс! Фокс, сука, иди ко мне! Фокс, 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 фокс! Фокс! Ко мне иди! Фокс! Ко мне иди, сказал! Пошли! Быстрее! Фокс, пошли! Фокс, фокс, фокс! Я ухожу! Пошли! Фокс! Чё там, набегался, да, Фокс? Ело, ело, я инопланетянин. Нам прилетело НЛО. НЛО, НЛО. Вон НЛО. Не летающая хуйня. Вон. Там. Да. НЛО. Тарелка. Почти он. В море пришел. Нормально. Да, Фокса. Да, Фокс, покупаемся, да? Нормально. Да, собака. Собака. Фокс. Пойдем покупаемся, да? Люди занимаются. Никого нету. Отдыхает. Фокс. Фокс. Да. Море. Люди занимаются. Пойдем. Все. Искупаемся.
вода отличная. Бухта наша, правда. Блин, он брызнет объектив. Вон там тряпочку покрыл. Вся валяха. Ну вода так нормально. Блин, все равно что окшна где-то. Так нормально. Раз, два. Там зарядка идет. Разум людей. Эй, на том берегу. Сейчас мы с Фоксом перекусим. Оп. Ты все кушать хочешь? Оп. Фоська. Оп. Вася. Вася. Молодец. Я заслужил кушать. Тоже привет кушу. Не, море вообще клевое. Приятного всем аппетита тоже. Стой. 100 рублей 30 минут с горки покататься. Прикольно. Да, пойду. Сейчас воду отпущу. Фотографию. Шри Матыч. Уже испортилось. Я отпущу сейчас воду. Че покупался водоснос? Прикольно вытекает. Какой утопленький кот. Вообще классно. Че тут у нас такого? Нормально, да, Фокс? Да, вода суперская. Там, блин, объектив пусть и там что-то плоховато или что-то. Фокс просто трёсся, и на объектив выпала вода. И мне пришлось, короче, трусами его вытереть, прикиньте. Трусами бивис и батки взял, короче, и объектив вытер. Надеюсь, это съемка нормальная. Еще там Чомбу, Аннушку, еще кого-нибудь снимать. Надеюсь, потом лобай получше появится. Приобрещу себе другую камеру покруче. Как во всех люблю, мои хорошие.
самый уматный, самый сногсшибательный зритель на канале. Позитив вселенной, больше улыбайтесь, дарите любовь, любите друг друга. С вами, как всегда, был Позитив вселенной. Пока!